Усадьба Храповицкого в Муромцеве расширяет свои экспозиционные пространства. Теперь вместе с выставочным залом лодочного павильона посетителей будет принимать корпус бывшего хозяйственного двора. Долгое время здесь шли ремонтные работы, и теперь же все готово для открытия. 3 ноября в башне хозяйственного двора откроется вернисаж. Выставку «Почтовая история» представит 20 черно-белых документальных открыток 1904-1917 годов. На сегодняшний день в фондах Владимира Суздальского музея-заповедника это единственная серия с видами усадьбы Храповицкого. Кроме того, 3 ноября всего на несколько часов прямо из реставрационной мастерской музея привезут часть мягкого гарнитура начала 20 века, состоявшего из 6 предметов – дивана, 2 кресел и 3 стульев.